Так, а что у меня есть? У меня есть вот такой тортик. Ура, тортик! Есть курочка. Так, ну что, как положено делать? Я не нашла других свечек, у меня только такая. Поэтому, ну надо же все равно загадать желание, правильно? Так, какое желание мне загадать? Так, вот я сама. Ну, я так по-простому, потому что я просто хочу задуть свечку и съесть кусочек торта. Мне нравится в такой день начинать с тортика. Вот тортик, загадываю желание. Как бы символично, я хочу 1 000 000 подписчиков, и у меня 1. Чтобы в этом году сбылось, сбылось. Все, держите за меня тоже кулачки и мысленно... Пожелайте, чтобы мое желание сбылось. Все, задуваем, да? Ура! А еще, ребятки, сегодня не только именинный день, сегодня еще очень особенный для меня день. Сегодня, наконец, вышел мой трек, моя первая песня. На всех площадках можно найти на всех площадках. Ссылочку я оставлю в шапке профиля, потому что, конечно, вы так не видите. Чтобы вы смогли посмотреть, послушать, чтобы вы смогли послушать мою песенку, оценить. Это первая моя работа. Опыта у меня раньше не было в написании и исполнении песен на студии. Поэтому надеюсь, вам понравится. Не судите, как говорится, строго. Все. Жду ваших реакций, жду ваших комментариев, что вы скажете, как, насколько вы оцениваете мое творчество, можете прямо по 10-бальной шкале писать. Только давайте договоримся, что правда-правда пишите, чтобы я вообще понимала, насколько это годный продукт или нет. Ребятки, в ближайшие 2 часа я буду активно отвечать на ваши комментарии, поэтому пишите, что хотите, спрашивайте. Я отвечу всем, обещаю, прям 100%, 1 000 000%. В ближайшие 2 часа я сижу и только отвечаю на ваши комментарии. Вообще больше ничего не делаю, у меня там небо, и все-таки сегодня день рождения, поэтому ладно. Сегодня можно не работать, сегодня можно отдохнуть, поесть клубнички, тортик, вот, кофеечек. Наконец-то дошло дело до кофеечка. Утро уже началось давно, я пока там занималась созданием сайтов и чтобы все это вместе. Только сейчас я немножко начинаю как бы праздновать и читать комментарии. Так что пишите. Все, всех люблю.